Выключать. Что там походу пиздец мотору. Так что мотор разбирается и вскрытие покажет, что там то Так мотор уже вытянул рамы Так он сейчас выглядает, обдулый, обмыл я, чтобы грязи быть не должно. Пациент на столе. Первым делом откинул и стартер. Можно сейчас отключать всю электрику, снимать. Но ну, а я сейчас начну с башки, сниму цилиндр. Может, тут первым начнет, ну, найдем причину. Если нет, дальше будем листы выключаться. Так, даемся. Что вскрыли мы головку. Зазоры тут минимальные. Хозяин, когда что, регулировал зазоры. Толкатели не зажати, крутяться. Ну, пока мест причины не видно, бачу, что он торбанит. Сейчас будем дальше копать. Так, разбираем голку. Ставим ключ на пропуск 12. Откручиваем блокировку. Хорошо, у нас там остается, жаловку скинуть, шпильки да.

как есть. Значит есть. Может, пошла. Тяжело. Ставим на паузу и дальше. Так, разобрал это такого состояния. Буду в Сейчас резкость подаем. Распредвал туда-сюда болтается тут наверное дистанционные шайбы если должно было быть и еще плюс вот такие люфты есть прямо на оси распредвала. потом бачите вот все на зеркалах зубов сейчас буду крутить Ему видно. от разницы куда буду крутить Na zubie, na zubach jakiś mikrozabojny taki, co rapien, mikrozabojny. Można go na każdym zjerkiem, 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 można go na na każdym То есть она должна в одну сторону стоять, в другую сторону тянуть коленвал. То есть сюда она должна тянуть коленвал, а в эту сторону она должна не тянуть коленвал, а просто свободно вращаться. Она сейчас заклинила. Так что, наверное, обгонку под замену. Распредвал, наверное, под замену. Так, видео будет, как открутить магнита на 163 FML закручиваем болт да, и даже генератор купляем в автомагазине Это, по моему для газели для рессоры болты такие купил сегодня за 78 гривен Резьбаем 16 на полтора. Откручиваем майку, кидаем провер и закручиваем ее сюда. Там по резьбе идеально подходит. ковер. Пробуем. Все. Все снялось, красиво. Четко, без шума и пыли. Ничего не замялось нигде. Сейчас да. покажем. Повреждений нема, все четко. А у нас проблема какая была? Проблема в том, что у нас обгонна муфта заклинила. Она не вправо, не влево накопится. То есть там закусывались ролики, наверное, но, что она на месте стоит и вправо, и влево. Сейчас откутим шестигранник вот Что, короче, мы нам на импакт. Есть у меня такая приблуда, которую тоже на Алиэкспрессе. Типа одной четвертой на, шестигранник, это как на шуруповерт и в наборе есть переходник вот такие на одну четвертую мы ее сюда вставляем вставляем шестигранник наш на 6 за такой прибудой попробую открутить бо здесь на мое насадок так, Есть, есть. закручиваем, закручиваем найдешь из Это... там фиксатор резьбы может его надо будет трошки нагреть короче рассказываю что получилось Дэн мне все-таки удалось выкрутить этот Все остальные начали провертаться шестигранники в середине. Пробовал с ну, чтобы сорвать его не получается. Греть можно, но ну, тогда может такой вариант, что размагнитят это магниты. Поэтому можно болгаркой, в принципе, если уже на ну, хана, або муфте. Можно, в принципе, напротив болтов, вот тут, -вот, Ну, срізати тиголовки да і все хай воно там викидаємо, да і все ставимо нове, купляємо нових таких три болта і закручуємо ну, можна ще такий варіант є шестигранник такий на шесть. не дуже нужны в хозяйстве вот так вставляємо, обварюємо і пробуємо викручувати його потім обрізаємо його з цього болта вставляємо в цей так само обварюємо і пробуємо викручувати либо вот тут отпилим и прямой шестигранник проварим и ключиком на 6 пробуем выкручивать. Ну, короче, что-то будем сейчас придумывать. Короче, разбираю это, туда, чтобы поменять распредвал. уже выработка на зубах там такая с раковинами. Все видно, да? точечки то раковины такие короче что за прикол откручиваю фиксатор распредвала там пружинки немая короче так болтается туда сюда Он должен туда прижаться плотно и не болтаться короче такие дела видео про так будем снимать ведущую звездочку с коленвала для этого нам понадобится вот а такие съемник за таким иероглифом так не выглядит, интересно надеваем ее на звездочку провертаем чуть-чуть закручиваем трубу закручиваем штуку Делаем це перший раз, так що если щось пройде не так. Так, все, докрутили. Ключиком на 20, не знаю сколько у мене розводний. І на 17 закручуємо. Так, дубль 2. Нет. О! Короче, все пошло по плану. Наверное. Она же просто спала. 我们这边那么多。 по плану. Короче, какое дубля получилось. Так, грием И опускаем его. Так, двинемся, что он сил. Сим четко. Нолик там, где надо, чтобы он был. Все четко. Сейчас даже покажем. Шалоник. видно. Нолик напротив шпоночки. И же он до самого своего места. Все. Втулочка тут только еще такие. Так, есть. Так, дело. Шестеренка у нас уже стоит на коленвале. Теперь нам надо поставить сальник. Это старый, заказавший два сальника, чтобы один поставлю, один, чтобы был на <coughs> что мы делаем? Мажем маслом его в середине. И посадочное место. Забывать сальник можно. Можно вот такой вот торт. Бура. По периметру, чтобы так. До плоскости, чтобы плоскость все, Вот и всё. Вот Сальник на своем месте. Все красиво. Закроются метки. Все четко посажено там. Так, все, закручиваем дальше. А, ага, сейчас надо так, пружинку без такой найти. Сейчас пойду пошупаю в пружинках. Может, найду. Собираем дальше. Так, если вам надо совместить метку на полинвале и на таком распредвале что мы делаем берем обычный это называется корректор мы ставим две точечки ну, она получается между зубами надо чтобы попасть с вот этими меточкой ну, так просто мы не проще можно и вам будет проще засовываем сюда Деремся. Чик, это белый корректор если переставляем на зуб то не бачим его да? так раз и бачим вот это наши меточки ну это так, если у вас сальник стоит как у меня уже надо совместить уже, чтобы точно было то так, мне кажется, самое буде. можно, возможно, и маркером там нарисовать, но я думаю, корректором Выгода и правильнейшей. Так, подписываемся, не забываемся. Вот так, у нас еще одна проблема была. Не было пружинки сюда распредвал. Пружинку поставил я атаку. сейчас я ее намажу фиксатором, закручу. Откуда я ее взял? захожу в гараж тут мне сразу в глаза попадается такая пружина откуда она это из тормозов на мопедах на передних на задних тормозах на японских на китайских есть таких на барабанных пружинки эти по диаметру она как раз четко четко стою сюда на ось шестеренки то и а что ну, по диаметру сюда встаю. Я отрезал там миллиметров 15, наверное, сколько. 16. Ну, Плюс-минус вот так. Вот, все. Вот так покидаю и... и прижимаю. Вот так. Лайфхак, да взять пружинку, если она потерялась здесь. Так, собираем дальше. Поставив пружинку. Легенько. Люфта тепер на шестеренки вообще нема. Ноль. Не тарабанить вообще. Метро садить. Без зазору пусті. Ну, вообще нам разоружем. Не тарабанить я. Только разобраю Короче, собираю мотор, завожу, Но ну, щось звук мені не нравится таки. Открываю крышку. Там до сцепления. Дивлюсь на цепок. Масло насоса. А ему жопа, блять, уже давным давно давится Это жопа ему, нахуй. Он же не то, что он же вообще. Просто как я накрутить масло Так что такие дела. Сейчас все меняем. Меняем цепок и даемся еще до маслонасоса. Так, добираемся до маслонасоса. Сейчас открытые два винтика. Открываем. Тут вот такая хуйня малята. Сейчас это все протираем на стекле. Вот и эти шестерни вместе с этим корпусом, чтобы высота была одинакова. Сейчас сделаем, включимся. Короче, поставили маслонасос. Новый цепок. Теперь воно все выглядит типа вот так. Видите? Не Провисает, не растягивается, даже, даже зуба снять не можно, не зяку. Так что, если вы разобрали, у вас там вот так, как я показывал в первом видео, то меняйте сразу. Тут это видео не для подписчиков, а, наверное, для владельца этого мотоцикла. Ну, чтобы он видел, что он купил. Вот, видишь, заварена пластина сцепления. Потом вот такий люфт. Это сама корзина шатается на втулке на своей. То есть ты понял, да, что она может создавать и звуки. Все, потом дальше. Маслонасос. Был прикрученный этими винтиками стандартными на фиксатор резьбы. Я их выкрутил, но там резьбы уже не было вообще. То есть назад я их закрутить уже не смог. Даже ну, я не буду на фиксатор резьбы, чтобы их просто приклеивать. Я взял миллиметров на 6 длиннейшие. На 6 на 8 все таки взял болтики и прикрутил масло на тебе. Там резьба еще дальше была, его тело куда закрутить. <coughs> Бо эти хлопцы, которые цей мотор разбирали, они не дружат ни с ключом динамитическим, ни... не, чувствуют силы в руках, короче. Это а тоже таки зубилом отбито, забито, Виповно, теж долучен бути фіксаторним. Маємо те, що маємо. Ось ще одне коротке відео. Дивіться, якщо ви розбираєте мотоцикл на боку, ну то він лежить зараз на землі, там на підставці. Це трошки потекло, я кришку такое снегу. Не масло. Кошка масло витікло з кришки. Коротше, дивіться, у вас попадає в ці нижні різьби, попаде масло обов'язково. Вы же так крышку назад не закрываете, там герметиком намазываете, если если целая, и закручиваете. Потому что, если там будет так масло на это может лопнуть картер. Если будете закручивать болт, может сразу не лопнуть, может нагреться, потом там давление создаться и лопнет картер туда. Поэтому, если есть компрессор, выдувайте в резьбе, чтобы там не было масла. Если нема компрессора, берем тоненькую тверточку, тряпочку, Желательно даже можно промочить ее трошки бензином, чтобы она в себе втягивала масло. Промочим эти все отверстия с маслом. Ну, тут нема, тут есть. И тут есть. ну, короче, вот этих двух обычно по периметру может быть масло. Короче, его выдуваете, обязательно выдуваете, вымачиваете тряпочками, а тогда только закручиваете. Будет пиздец картеру Показываю у меня есть компрессор, я взял компрессором попробовал. То есть отверстие, где резьба видно. Там нахера не нема. Ну все, беленький, красивый. Короче, только так его можно закручивать. Ну и так по периметру. Все. это а теперь коротко про состояние центрифуги. думаю, уеду, да, и трошки кто-то спугну. Еще такая штука тут. воевал на коробке Короче, мотору. Мотор скорейше мертв, чем жив. Это, короче, при минимальных допустимых зазорах. Кто-то уже прогрелся. Она холодно трошки для Но сейчас начнем еще. Проверял качаю в голову, крышку открывал, клапана. Так что будем отдавать.